Всем привет! Вы на канале Мистер Дэвид. И по названию этого видео вы догадались, что сегодня никаких изменений в моем городе моем не будет, потому что у меня новая рубрика без слов. Я буду показывать здесь все молча, без слов и без звука, как я все строю. Звук будет, но слов не будет. Ладно, давайте же начинаем. Сейчас я буду строить церковь. Да, я захотел. Будем делать ее из дубовой древесины. Поехали. Без слов. Рубрика. Вот так выглядит пока моя первая церковь, да. Почему-то это у меня вчера идея ночью пришла. Да, ну иногда буду вставлять как слова. Почему-то эта рубрика, правда, мне только вчера ночью пришла в голову. Ой, не рубрика, то есть, а новое здание это. Так. Нет, это нам не нужно пока. Вот. Теперь делаем крышу. Вот так вот. И главное, ставим крест. Может быть, это будет часовня. Вот так. Вот так вот. Ну, вот так вот будет. Ну, я еще не достроил, так что скоро я все дострою. Пока концовка видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока-пока.